Зона — это маленькая Беларусь. Со мной вечные проблемы были. Даю крест, я попросился в ШИЗО. Вам осталось только меня убить. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сёння мы з вами размаўляем з вядомым блогерам Вадзімам Ярмашуком. Вадзім, привет. Прывітанне. Давай увогуле раскажам, што такое нізкі статус, потому што я думаю, што многія ўсё ж такі не до конца разумеюць, як гэта працуе, так? Ты гэта на сваёй шкуры прайшоў, адчуў. Раскажы, што гэта і як гэта? Это люди, которые низшее сословие, которое ты живет отдельно от всех, у них пользуются отдельно всем посудой, отдельно всеми принадлежностями, отдельно кишарка, место отдельно, холодильника нету отдельные места, которые нельзя, чтобы заходили туда мужики или дотронуться. С нами можно общаться, но нежелательно. Как бы, кто много с нами будет общаться, на него начнут там доносить. Вот. И ты живешь в своем мире, в котором низкий статус — это тот человек, которого не уважают ни менты, ни зэки. И я жил в этом статусе 2 года с чем-то, да. У меня были срывы, у меня было все. Это просто ты как находишься как человек, как юродивый, такой какой-то вот больной, получается. Мне говорили, вот мы когда проходили интервью одно, мы решали, так все-таки должен быть по европейским стандартам низкий статус или нет. Но есть же такие вот, которые 5-летнюю девочку изнасиловал. Что с ним делать? Ну, Бог же что нам говорит? Простить ближнего, правильно? И наказание должны все одинаково нести? Не, просто ён павінен несці пакаранне по законе. Нізкі статус, гэта по якім законе? Не по яким ментовском, да, это воровской закон, да. И вот смотрите, вот этот статус по определению, когда приходят к нам депутаты с проверками, его нету. Надо мной всегда становились, когда я писал, есть какие-то вопросы депутатам анкеты, надо мной стояли всегда менты. И смотрели, что я напишу. Мне сложно говорить вообще, вот это мне до сих пор это сложно, то, что я пережил, и то, что я говорю, я просто хочу сделать это для того, чтобы других людей не попали в эту ситуацию, и просто есть очень много людей, которые даже незаслуженно там помимо меня сидят. И вот это наказание, низкий статус, это ты, получается, получил наказание по закону, и второе наказание ты несешь. Вот я прошел 2 наказания, которые ты несешь, и психология. Это очень сложно. Это, я думаю, все мои болезни не спровоцированы из-за этого всего, потому что осознать, я всегда ментам говорил, что у меня не низкий социальный статус, а низкий человеческий социальный статус. Человеческое слово я добавлял, потому что их сбило это. Ну, человек же не имеет статуса, я это уже говорил не раз. У нас, короче, сидел парень с нами, он был репетитором по физике, у девочки 14 лет, почти 15. А ему было 25. Очень красивый, симпатичный, высокий. И он вот ломал режим. Ну, в 15 лет девчонки знаешь, какие уже? Ну, я говорю, она красивая? Он говорит, да. Ну, наверное, походу, они влюбились друг в друга. И я его дело полностью читал. Мне было интересно. Ну, кто не прячет дело, значит, у него ничего там нету. Понимаешь? Потому что в основном все прячут свои дела. Я не знаю многих, кто со мной сидел, кто что там делал, кто с кем спал, кто там... И вот его дело, он пришел к ней по физике, в соседней комнате старшая сестра, там ей 23-24 года, а тут он с этой малой по физике занимается, 14,5, это там 9 класс или сколько там, 15, ну, 9 класс. И тут у них какой-то порыв был, он подошел, поцеловал ее в шею, вроде бы взял за грудь, за попу, и такой испугался и отошел. И он спросил, продолжать, ну, занятие, ну, типа он сам испугался. Она говорит, да, они продолжили, занимались занятия, он ушел, и она потом что-то сестре, походу, там, вот там такая ситуация, все, и дошло до батьки, и батька это, потом его родители хотели забрать это дело, уже просто, ну, чтобы пацану не портить жизнь. А нет, у нас как законы работают, если уже завертелось, то надо садить. Ему дали по минималке 8 лет, обычно по такому дают же там 10-12, да, ему порог от 8 идет, да, у них. И вот он все обжалует, это до сих пор борется этот парень. И я считаю, что он не должен в статусе сидеть. И вообще, я не знаю, за поцелуй в шею, и это понятно, что ей 15 лет будет, да, там через полгода, через 2 месяца. Но это уже раньше в 13 лет замуж выдавали. Ну, это было ранее, все ж таки, давай уже не будем про Ну, 13. понятно, ну может же история быть Ромео и Джульетты? Не, я разумею, што там 8 гадоў, ну, зноў жа, пытанне, што там было ці не было, але Не было. 8 гадоў Не гэта было. шмат. Ну, я почитал, вот я вам говорю, я почитал статью ненасильство, непроникновение, попа, ладонь, все по показаниям, все вот это было. И дочка не хотела психологам идти даже давать эти показания. Просто батька, ну, спылил, пошел, все, посадим. Потом они хотели забрать это дело. А как брать, вот, например, у меня Скавронский Евгений со мной сидел. Тяжкие телесные, повлекшие смерть. 15 лет ему дали. Слиды.
У него такое дело было, он заступился за отца, побил там какого-то алкаша, и его потом убили. И он ушел, он живой был. А у него ножевое ранение было сюда. И самое интересное, они потом, после его ухода, он продолжал пить водку, и потом нашли нож. А у него типа зателесные. И нож никак не могли привязать. Ему все равно дали 15 лет. Тут я почитал его дело, да, я в шоке. И понимаете, у нас же, как нас судят политических, когда мы вот, например, я считаю, что у меня нет ни одного преступления. И представляете, сколько дел уголовных, насильственных идет таких, которые, мне кажется, надо будет еще пересматривать. Помимо политических. Гэта правда, што ў турме ты не мог пайсці ў царкву? Это в зоне, да. У той час, калі як бы наглядчыкам за гэтай царквой быў чалавек асуджаны за забойство. Да. Як так можа быць? Мне хотелось пойти, когда брат умер, поставить свечку. Убийцы не позволяют, низкий статус не может пойти туда. Даже некоторым политическим преграды устанавливались. А Бог чему нас учит, понимаете? Прощать всех. Церковь — это такое место, где не должен быть как в штабе. Статус не работает, в церкви тоже не должен работать статус. Нет. Не, гэта абсурд. Это яшчэ не было б так абсурдна, калі б адначасова асуджаны за забойца не быў наглядчыкам у гэтай царкве. Як бы ей это просто злачынца свету, да, а забойца ў нас маладзец. І я не кажу, што забойцу нельга ў царкву. Не, я не да таго вяду. Я веду просто до абсурдности всей этой ситуации. Насильников не пускает. У нас сидел наркоман в низком статусе. Просто перешел сам, ломал режим. Вот такой чел. Есть там не все насильники. Там есть люди, которые... Ментам он уже надоел, этот человек, его отправляют в низкий статус. Просто он достал ментов, который ломает режим или еще что-то. Есть люди в низком статусе, которые с ума сходят. Которые там бычки едят, там мусорки едят. Крыша едет, его в низкий статус, там, типа, уже кончены. Вот, я с такими людьми, вот вы спрашиваете, как я себя чувствовал. Я себя чувствовал вообще. Я никогда не думал в жизни, что я пройду такое. Меня спросили, что мне вообще, жалею я или нет. Ты знаешь, я, наверное, получил такой колоссальный опыт закаленности своей, что я сейчас очень многим людям могу помочь. Что? Есть правооборонцы, вот мы разговаривали, которые защищают геев в тюрьме. Нет. А геев в тюрьме, Там же мужики с мужиками спят, даже не геи. А як это, до речі, відбувається? Где? Где-то в столовой словят, там где-то в душевой, где-то там это запрещено, ловят. Наркоман наркоману писю пососет там где-то. У нас чела, в сушилке, они вдвоем в низком статусе были, и один старше, один младше, то они в сушилке словили, там друг другу там что-то делали. Все это скрывает, знаешь, там все. Менты стараются эту тему забить сразу, все. И помню, меня вызывает завхоз от Ляхов. Вадим, ты там их всех знаешь. Ты как? Я говорю, я же со свечкой не стоял. И этот Игорь Михайлович его, да. Ты посмотри, там сушилки. Сушилка это у нас была еще раньше на улице, где когда после стирки сушишь белье. И они там стали где-то, и кто-то проходил там, и сразу бегут докладывать. Уже промолчали бы, ладно, там друг другу хорошо делают, а нет, там, кто первее добежит, получит плюшку какую-то, понимаешь, там ловили наркоманов друг другу, там, даже трахались, ловили, говорили, там, прямо после столовой ночные же смены есть. Там кто-то тверкает жопой друг друга, крутит, там, Я могу сказать, что я знаю одного гея, мы сейчас встретились после тюрьмы, я с ним когда-то давно спал, он начальник у нас такой хороший, серьезный, угродный, он раньше занимал должность, по коррупции сидел, и он попал в эту колонию, где я. И он был в высоком статусе, он пассивный гей. И он говорит, когда я тебя увидел на разговорах, он боялся, только ты не подойди, пожалуйста. Я в статусе был, знаешь, страх этих людей. Вот такой я его не узнал, он лысый, да, например, да, он говорит, я тебя видел, я очень сочувствовал, говорит, тебе. И он мне позвонил, когда освободился. Я раньше освободился, он позже. И это он коррупционер считался, да. Я был такой единственный, считаю, там многих, кто политический, кто был блок вел, кто все, которого надо было наказать. А вы что, коли выкрывали, да? Бачат, что там люди занимаются сексом. Так по нем видно. Менты старались закрыть тему, переводили по отрядам, меняли, и все там забивали эту тему, потому что секса в зоне нету. Но раньше было его больше, говорили. Раньше насильственно, сейчас насилия нету. Сейчас насильники у нас только... Знаешь, что в Беларуси насилуют людей? Менты. Менты-насильники. Которые должны сидеть по 167, 168. Не только моральные, они еще и такие...
Что изменил 2020 год, ребята говорят, которые отсидели. Сейчас, да, закон стал немножечко работать, даже они боятся чего-то, потому что идет огромная огласка. Я считаю, что люди, которые освобождаются, не должны молчать. Похер на эти квартиры, похер на это все, да. Вы знаете, что, зачем давать это преступление? Люди боятся, вот, например, у меня забирают квартиру, да, я переживаю, конечно, там или еще, заберут, не заберут, там, я не знаю, там, не продадут ее, но я все-таки надеюсь, что мы вернемся, я потом поеду к Потаповой жить. Потапова — это наш депутат парламента, которая на второй срок пошла. Она с площади, короче, говорила, не вы меня выбирали, ой, не вы голосовали, типа, по Фрейду оговорка. Ось что самое просто идиотское, что прописано в этой инструкции, да, что можно, Нету что нельзя инструкции. низкому статусу. Ну, умовно, ясно, что там это не прописано все, але есть некие правила, потому что я так разумею, что... Не брать ничего у нас. Что... типа, нельзя брать. Вось ці правда, что я чула, что нават трубку треба протирать после того, как ты там поговорю по телефоне. Бывает, не дают. Бывает, не дают трубку. Был такой вопрос, я поднял скандал, почему мне не дали трубку, там, типа, ментов мне не дали трубку, испугались, что я возьму рукой там трубку. Хоть до этого я по этому телефону разговаривал, а тот один боится, один не боится, одному похер. Там некоторые не поддерживают это вообще. Вот. Так менавіта як зняволеныя пагаджаюцца ісці за гэтай лухтой просто абсолютно. Ну вот сейчас был, когда марш у квартиры, у меня арестовали после марша этого воли, помнишь, который был 26-го сейчас, вот, и у меня квартиру, и я встретился с наркоманом, который сидел в нашей зоне сейчас вот, на этом марше, и он раньше освободился, и он очень мне много писал, и он меня обнял, поздоровался, говорит: Вадим, я хочу тебе сказать, ты крутой чел, я тебя уважаю, нас заставляли это делать, нас всех заставляют на вас гнобить. Но он был освободился до 2020 года еще. Но он говорит: я видел, что ты в Бобруйске сидишь, и знаю, что ты прошел. Он меня просто обнял, пожал руку и сказал: ты человек. И многие ребята, которые выходят, там, например, и думаю, выйдут убийцы, которые скажут: спасибо. И понимаете, там совсем другая реальность в зоне. Многие зэки боялись общаться с нами, кто-то не боялся. И политические есть были, которые боялись, которые не боялись именно со мной. Я могу сказать, что некоторые прятались даже со мной общавшись. А есть, которые не прятались. Даже приходили ко мне. И радио слушать приходили, и потом все в шоке были. Просто у нас было разделено, здесь жил низкий статус, здесь высокий статус. И такой проходик, он садился там, а я садился у себя, и мы разговаривали. И это всех сбило. Это был политический. Але ўвогуле, што я хочу зразумець, што гэтая сістэма, яна рэальна падтрымліваецца знутры. Ментами, да. Не, я не про ментов. Осудженными так людьми, яким важно, как я тебе говорю, ты вот меня сбила, а я тебе говорю, эта система нужна ментам, чтобы держать зэка в страхе. Сейчас ты понимаешь, что я сказал? Чтобы зэк боялся попасть в низкий статус, потому что они видят, как к нам отношения. А в низком статусе мы держимся разграничением столов, потому что на нас уже давить нечем, и я это понял. Потому что другие боятся с первого стола сесть на второй стол, со второго на третий, где конченый. А раньше еще четвертый стол был, там вообще уже, я не знаю, что там были, там рабочие. Третий стол — это считаются рабочие. Рабочий петух — это тот, кто ебется. Кого ловили или еще что-то. У нас есть ребята, которые словили по согласию низкий статус. И один человек, который сидел просто по порностатьям и в низком статусе, и вот они решили тройничок сделать. Это реальная история. И получается, они договорились с челом этим, и пришел там старый такой пидорас, этот один, и молодой. И друг другу, значит, их запалили. И заставили этого молодого написать на его заявление, что типа второй типа меня изнасиловал. И он поехал, там докрутили ему, поехал на закрытую тюрьму. Это чел с Гродно. Я его хорошо знаю, он одевался у меня в магазине. Моей одежды. Який поехал, чи який написал? Который поехал. Они троем решили там в туалете в ночные уборки и думали, не заметят их. Вот. Это было все по согласию. Вот. Тот же наркоман где-то там, наркоманов, когда мужики друг другу там удовлетворяют, или что менты стараются вообще скрыть, чтобы их не отправить в низкий статус, чтобы не было прецедентов. Но больше всего там геев это среди мужиков. Это знаете почему? Потому что они все друг друга выглаживаются, там ходят, шортики, маечки. Они там заужают штанишечки. Я, например, ходил, например, сейчас я красиво одет, правильно? Да, я стараюсь одеваться, мне нравится красиво выглядеть. А в зоне знаешь, как я ходил? У меня в деревне, у тебя была деревня? Конечно. Галоши одел, майку, мне так классно было, и в магазин даже мог так пойти. Знаешь, что такое галоши?
Конечно. Вот. Майка порванная, мы как вспомним, этот, шорты какие-то. И я в зоне ходил вот такой, не то что не оборвали, чистое все было. Широкие штанины. Там кто-то хотел себя заужать. Там все. Потом, кстати, менты потом и гоняли, кто заузил себе штаны. А эти же наркоманы все перед другом. Там Адидас маечку переодеть. 2 часа у тебя, бля, на личное время, и там они как, выходят как на подиум. Кто-то там перед друг другом попой виляет, кто-то там этот. Возможно, у них что-то там потом есть где-то в том же туалете, в том же душе, где-то ночью там в бане, там они, у них же есть банники, там, где они работают, они себе подбирают молоденького, кто-то старый, там, кто-то семейничает с собой. Я думаю, секс есть в колонии. Лично у меня не было. А кахание есть у колонии? Я думаю, да. Да влюблялись там капец. Есть один чел, который, мы с ним дружим, и он очень влюбился там в другого чела. Он говорит, что он там по девочкам, но у него были тоже, он не должен был в низком статусе быть, у него там какие-то писки друг другу высылали, там, я не знаю, пацанские, но он все говорил, он дело свое не показывал, но, скорее всего, он гей. Но мы с ним дружили, он вот такой чел. Ты сказал, что у колонии трымаць до 100 человек у низком статусе. Ну, то 110, 120, да. По такі. 2000, про 5%, как я говорю, 3%. Так, а хто яшчэ там быў з табой у гэтым статусе? Што гэта за людзі? За што яны сядзяць? Ну, страшные люди. Ну, никто не виноват из них, кстати. Все невиновные. Яны так кажуць. А ну расскажи, может быть, про пару портрэтаў як бы тых людзей. Ну вот мы сидим, например, так мы все время друг другу жаловались, как бы, когда там кто кого оскорбит, кто того, ну, понимаете, за целый день там накопится. И вот, а за что ты сидел? Говорит, там, ой, на меня жена, там, я наговорила, на, вот мое дело, посмотри, там, я с 7-летней дочкой спал, там, с 11-летней дочкой спал, я пьяный. Там второй маньяк Чикатило у нас Гродно был, который в школе детей насиловал, мальчиков и девочек. Я про него статью читал, и потом я его встретил в колонии. Ну, як ён выглядае? Мелкий такой в очочках. Вы знаете, как Чикатило реально. У него погонял Чикатило, потому что, помните, если ты как журналист, ты помнишь этого Чикатило в очках? Я просто юрист, мы разбирали дело Чикатилы. Вот. И он такой в очках, неприметный. Это такой мелкий, тоже в Чикатило. Он мне всегда котлеты отдавал. Я могу сказать, что это Чикатило. И я знал, что он там... Ну, он вроде бы детей там только трогал. Там, я не знаю, что там у них было. Он такой... Он был там сторожем или кем, да. И вот мне приходилось с такими людьми общаться. Хотя я с ними... Он сидел за третьим столом, я за первым. Первый стол, это ну, деление столов было. Это такое, типа, какой-то конченый и хороший, средний и конченый. Вот он сидел за третьим столом, потому что его сама система низкого статуса ставит вниз. Вот. И он не ел мясо, и он мне всегда вот чисто вот он мне отдавал, потому что мне не хватало там мяса, бывало, что нет, он не ел котлеты, я ему давал сигареты за это. Ну, покупал, считай, там, например. Вот. Потом сидел у нас такой был святой отец, поляк, он парень, но он освободился. Но мне про него рассказывали, я его знал в Гродно еще раньше. Он там кого-то там СПИДом заразил, там что-то там своя история, да, там этот, он гей, и он такой, типа, себя позиционировал какую-то современную церковь. Там, типа, вот он сидел, этот человек, про него статьи даже писали у нас в Гродно, про этого парня. Когда в тюрьме было, мне менты показывали низкий статус, как они спят. Ну, меня не ложили ни к туалету, ни к чему, потому что они боялись, наверное, гродненские менты что-то сделать, потому что, типа, это со мной делали. Я резал вены бы, и они это знали, потому что у меня я возил с собой лезвие, у меня были суицидальные намерения, и они всегда проверяли. Мне говорили даже ребята, которые я сидел в тюрьме, только я появляюсь в какой-нибудь хате, каждые 10 минут 15 заглядывают менты. Они обычно, они должны заглядывать, но они не ко всем заглядывают. А говорит, вот странно, и ночью особенно. За мной следили капец. Любую хату, я думаю, они боялись, что я со мной делал. Потому что оказалось, мне не дали понять, что я никчемный, что меня все забыли, все. А сейчас я узнаю, мне столько людей писем писало. Мне столько людей не отправили писем. Это просто, вот знаете, вот это отдельный вопрос. Я хочу обратиться. Вообще, почта наша Беларусь. Представьте, сколько людей купили конверты, подняли экономику этой почты долбаной, да. Я хочу вернуть каждое письмо. И они ответят потом, будет время, я приду, и они мне должны будут вернуть, что они с этими письмами. Они, получается, их выкинули или спалили, или все-таки сохранили. Только это хоть и не почта, а администрация колонии. Да, ИВС, которые мне прислали, мне 1000 писем, мне не отдали. Попал к нам парень, красивый, симпатичный парень с Лиды. Он изнасиловал 5-летнюю девочку. Порвал ее зашивали там по пьяни. Он сказал, что он перепутал с женой. Хотя он ее с садика забирал. И он говорит, 5,5 ей лет. Типа почти 6. Уже можно. И вот я сидел в тюрьме. Ты знаешь, неоднозначные были. Я сидел с Рачок, у нас был такой Рачок Леша.
но он работал на ментов. Он потом меня сдавал, походу. Я когда политически ко мне попадали, я всех предупреждал, чтобы молчали, потому что он лазил у меня по письмам, все, а я дурачка клеил. Когда политически начинали лишнее говорить, я вставлял с 5 копеек. Я 2 раза получил по морде от него, но я тоже забронялся, тоже ему пендаля давал. Он меня 1 раз ударил за то, что я влез, 5 копеек сунул, сбил его весь разговор. Есть один заключенный, который работал с моим дядей даже в облсполкоме, он сисадмин. И вот он там лишнее начал говорить, я всунул свои 5 копеек, я уже был осужденный. Я всегда слово, а я начал, и когда он лишнее, я про себя начал. И все не понимали, что делает, а я такой, я всегда играю роль дурака. Когда мне страшно, когда я что-то вижу, я и улыбаюсь, такой всегда такой момент, да, был. Вот, и вот они когда лишнее говорили, и получается мне, когда их выводили всех, то политический, то коррупционер появлялся у нас в камере, то еще кто-то, и он их заставлял брать явки. Явки с повинной, это чтобы ментом меньше работы было, там где-то висяк у них какой-то, все. И он говорил, как классно, и потом человек уходил, говорит, ну все, ему пизда, говорит. Ну типа все. Он пошел на заработать свои плюшки. Для чего он брал политический? Каждому зэку был предназначен какой-то политический, чтобы есть, кушать, варить, курить, варить, как я говорю, да. Как я вот рассказываю, они кофе не пили, все время чефир, а я пью только кофе, и крепкий. Я пью эспрессо. Хотя мне сейчас запретили, у меня давление очень высокое, я стараюсь сейчас меньше пить. В зоне я пил и в тюрьме только кофе. И все зэки стали кофеманами, которые рядом со мной. И я варил кофе, потому что никто не умел варить кофе. И мое кофе, знаешь, как называлось? Политикано. А як ти говорив? Крепкие. Настойвал, и мы даже по очереди, как чефир, кофе могли пить как втроем. Там, ну, я участвовал в всех этих традициях тюремных, потому что, когда меня освобождали с тюрьмы или с ИВС, меня вызывал, там был мент Алексей, боже, Толочек Женя, Толочек Женя, и он всегда, Вадим, ну мы же к тебе хорошо относились. И он мне дал понять, что я буду в зоне уже в статусе. Я ехал, я боялся зоны, знаешь почему? Потому что сказал, ну, Вадим, если что, в статусе не так плохо жить, он мне сказал. В тюрьме уже знали, что в зоне я в 5 дней просидел, что будет статус, будет что-то этот. Есть человек, вот есть в статусе, который я говорил, знаменитый, но он сидит на ПКТ. Я просился ПКТ, у меня срывы были. А я сидел с 300 человек. Представляете, как это сложно? И вот этот человек, который уехал на ПКТ, я рад был, что он уехал на ПКТ, потому что в статусе лучше на ПКТ. Ты не сталкиваешься ни с кем, ты живешь отдельную жизнь, это обычная камера, никто там тебя не насилует, ничего. А самое сложное сидеть в низком статусе, это когда куча народа, кто-то тебя начинает гнобить, все, и ты знаешь, как облеванный ходишь. И у меня был срыв, я первое ШИЗО попросился сам. Як можна самому попроситься у катувальні? Я не вытягивал уже. Я реально, первое ШИЗО меня спасло от суицида и спасло от психического расстройства. Я клянусь, вот даю крест, я попросился в ШИЗО 15 суток. И когда мне пришли еще 10 суток, я говорю, давайте еще 5 суток. Попросил сам, начальник отряда. Потому что у меня такой был нервный срыв, что я по телефону кричал, что Тихановская мой президент, что я люблю друга Дениса, да, например. Все это слышали зэки. И говорю, я ненавижу этих ментов, которые издеваются надо мной, поставить их и расстрелять. А что тебя стригировало? Расстрелять ментов в зоне. Это что? Это новая уголовка. Мне врубили звонок, понимаешь, меня просто сорвало. И когда я разговаривал 2 часа с Козловским, начальником отряда, Козловский Дмитрий Александрович, он говорит, у него пена, у меня с рта была. Я 2 часа, у меня такая паническая атака была, что просто я задыхался. А пена была у тебя или у его? У меня. Самый интересный вот момент был, Козловский Дмитрий Александрович разговаривал, когда вот статусом вызвали. Статус у нас 15 человек было в отряде, из 300 человек 15-16 человек на статусе. И там он начал нас отчитывать. И я тогда испугался, но он тогда поправлялся. Вот он когда их отчитывал, он говорит, я мечтаю, чтобы все, что вы делали по своим статьям, сделать с вашими матерями, с вашими женами. И у кого там были жены. Я все это бы сделал, то, что вы делали, приставив пистолет. Я стою, но это относится не ко всем. И я стою такой, слушаю, да. И он такой, но это не ко всем. И раз, наверное, 5 повторил, но это не ко всем. Ну, отчитывает, да. И в то же время он говорит, ну, это, я так понимаю, понимаешь, кому это было отнесено. Тебе. Ну, вы понимаешь, как вот эту всю систему, что они делали со мной? Что тебя так стригерило? Что стало опошней кроплей? Тогда у меня срыв был, у меня брат умер, Саша, 36 лет ему было. Я не мог ни в церковь пойти, ни все. Так вот как-то все накопилось. Выходил на локалку, у нас было отдельное место, где курить. Я скуривал, мог сразу за раз 3 сигареты скурить крепкие.
И вот шел, ходил туда-сюда, и я увидел, что я вышел из тела и смотрел на себя, как я хожу. Вот такой у меня момент был. Это вот вторые сутки продолжало. Утром я выходил на проверку, у меня такое задыхался, такое какое-то эйфория какая-то, что происходило, я не понимал. Я просто наблюдал себя со стороны. Я понимал, что у меня, наверное, что-то с головой становится. Ну, как бы, я испугался очень. И я тогда обратился к психологам. Ну, я себя спасал. А до этого у меня был момент, когда я сидел в туалете, там было окно, и внизу плиты. Там была не промка, а такая зона, где забор и сетка стоит. И там такая травка, а вот тут именно над туалетом место, где вот такой порог раньше какой-то был, и плитка. Я садился, я думал, как 3-й этаж это был, спрыгнуть типа вниз головой. Почему меня держало это? Я боялся, чтобы не остаться инвалидом, чтобы уже прыгнуть, почему вниз головой, чтобы ну, там, разбить голову. Но я же мог не разбиться с 3-го этажа. Все накопилось, и потом у меня был этот срыв, меня кто-то там, Бурко, я не помню, или кто, вот есть там Бурко такой у нас, он водил всех на свидание, у него должность была. И я что пошел на звонки, и как-то его не пропустил, типа зацепил, и вот это был такой момент. 2 дня прошло, и он такой потом, я стоял в очереди за письмом, я последний всегда должен брать, когда этот, и он мне высказал, да ты, ну, конченый, ты, блядь, ты вообще, ты петух, ты должен уступать всем тут место, ты, блядь, вообще, ты знаешь свое место. У него статья 166 и 167. Гвалт. И он насиловал девушек, они как-то, что-то его история, я просто про всех узнавал. Они, короче, взяли в заложницу девчонку, 2 дня или 3 ее насиловали, бычковали, ну, чтобы заставляли сосать, бычковали, ну, бычками. И вот этот мне человек говорит, ты... А он там в низком статусе? Нет. Он при должности, и он работает на ментов. Его менты для себя взяли таких людей. У него больше там тоже по 20 лет, я не знаю, сколько там этот. Такие люди им выгодны, как мне сказал Казакевич, что нам такие люди со статьями выгодны, они хорошие информаторы. Прямо мне в лицо сказал. Меня очень часто вызывали менты, что я ломаю режим. Я не соблюдал этих правил. Уступать там или еще что-то. Я всегда шел вперед, у меня был когда срыв, я уже ходил просто напрямую. И это такой был скандал, ты что, они не знали, что делать. И когда у меня после этого срыва, когда вот этот Ляхов ко мне подошел, Вадим, мы тебя уже не можем перевести обратно в высокий статус. Я высокий статус называл. Ну пойми, мы тебя трогать никто не будет, пожалуйста, только молчи. Потому что я уже хотел столы посесть за 3-й стол. Потому что если бы сел за 3-й стол, это уже там, где кончено, я уже вообще поломал бы систему. Я за руку брал мужика в туалете, когда он там с меня стебался, там что-то там, типа, сюда нельзя брать. Я взял его за руку. Это все, это человек должен идти в низкий статус. Ну, а что они со мной сделают? Я говорю, вам осталось только меня убить. Я через 1,5 года я понял, ну, мне стало не страшно. Знаете, как вот, помните, Колесника говорила, мне не страшно. Но когда ты попадаешь туда, когда тебя начинают гнобить, да, ты еще не понимаешь. И вот через 1,5 года мне стало не страшно. Я даже думал, что мне будет какой-то срок добавят, потому что по Козловскому, да. И я думал, даже если вот сейчас я не хотел ехать, я не хотел уезжать из Беларуси. Я не думал, что меня там сделают вот этот экстремист привяжут, потому что они видели, ко мне люди, паломничество шло людей, в больницы, на работу. Там возле меня целая куча, они это видели. Я опять объединял людей, им надо было меня выгонять. Короче, мент Абаканович, который возглавлял 2-ю кишарку, и он очень издевался над политическими. Очень. Он прямо каждого тронет, каждого заденет. Вот, и всегда Лукашенко, мой президент. Я говорю, так что ты сидишь, твой президент, говорю, Лукашенко. Вот, он вас специально посадил, и он провоцировал нас. У него была задача провоцировать, а сам эта скотина подкладывала малолеток, девушек, там, я не знаю, там какие-то проституции занимался, все. Я говорю, посмотри на свою статью. Ты мою статью не трогай! Он начинал. И у него, я знаю, что был конфликт с человеком, который меня поддерживал, у него даже вроде бы они даже подрались. Но вроде бы его не посадили политического. Он такой был провокатор ментовской. Он такой был, и я думаю, они подкладывали нам, когда кишарки у нас проверяли, нас могли бы посадить за неправильное сведение списка. То, что у нас там в нашей сумке. За неправильно, и только проверяли политических. И он это все показывал, кого проверять. Посадить, маєш на увазі, в ШИЗО відправити? Да, в ШИЗО, да. Да. А есть хтось з супрацовників адміністрації, хто відзначився своєю жорсткістю? Были люди, вот по одному я уже говорил в интервью, это Козлов Дмитрий Борисович, это который очень издевался над зэками, оскорблял их, унижал, матом крыл. Соответственно, на меня он такой был гадкий. А очень означился, и за него, я считаю, у меня и срывы были, и все это Шинвиза Дмитрий Рудольфович.
Короче, была такая ситуация, шарфик надо было носить зимой, там есть правильно шарфик носить. Вот мне тогда болело горло, я завязал его вот так вот и вот так. А надо просто вот так вот. А нельзя обмотать. Да. И он шел, и такой я шел в конце, он подумал, что я низкий статус, он, наверное, еще не знал, думал, там насильник какой-то, все. Подошел ко мне, так потянул за шарфик, типа, что у тебя тут? А я подумал, посмотрел, или я бритый, или не бритый. Потому что за бритость могут тоже в ШИЗО посадить, соответственно, акт написать, и у тебя будут проблемы. И я у него говорю, все нормально. Ну, я был побритый. Он такой на своих. Смотри, как разговаривает, все нормально. Все нормально, типа у меня все нормально, а у тебя ненормально. Говорит, ненормально то, что ты появился на этот свет, уже ненормально. Я такой, знаешь, для меня это вот просто такой, знаешь, был как удар, что у меня долгожданный ребенок у матери, меня мать одна воспитывала, да, ее отец, мой отец бросил ее 7-месячной, когда я был беременной, да, она, и я тогда в письмах начал своим родным писать, по телефону говорить, и меня психологи начали вызывать, я ему говорю, как он мог вообще такое сказать. И он взял шарфик, дал в одну руку одному своему сотруднику, и второму тяни. И они реально начали меня вот так вот душить. Типа, ты хочешь самоубийство, что ли, здесь сделать? Ну, такую вот чушь, знаешь, такую нести, да. И я вот реально начал засовывать руки, потому что я начал задыхаться. А у нас есть главный петух, был, который смотрел за статусом. Ну, там, типа, тоже ментам ходил. Там, ну, я думаю, насчет меня он не докладывал ничего, потому что нормальный чел был. Вот, и он говорит, а мы смотрим, что тебя там душили, говорит, мы видели, что уже там меня так не то, что не держали там секунду-две, там 15-20 секунд вот так вот, да, я такой, начал это, и потом отпустил, и я тогда, я испугался, потому что могу тебе сказать, что этот Шинвиза гнида, ты гнида, его уволили, на него очень было много жалоб. И уволили его вроде бы там так как-то серьезно, там что-то он не дослужился там до чего-то. Ну, короче, я надеюсь, и он сопьется. И, конечно, хотел бы вспомнить Лосковневу Дарью Петровну, которая мне не давала онколога. Еще раз хочу про нее вспомнить. Лосковнева Дарья Петровна. Мы выяснили, что она вообще россиянка. С мужем они здесь работают в зоне, и она не оказывала нам медицинскую помощь никак. Она была глава медчасти. Розкажи, Гоголя, як виглядає тюремна медицина? Как в армии, наверное, чуть хуже. Таблеток там дают, там каких-то пару видов, все. Основные, вот то, что грыжу, и я просил операцию, мне не сделали, но основное, мне болела родинка моя. Это привело к онкологии. У меня меланома злокачественной 3-й стадии. Вот я сейчас обследование прохожу и все остальное. И я к ней приходил, просил, моя тетя писала письма на имя Бубича. Они ответили, что у меня все хорошо, я вышел с онкологией. А я считаю, что я мог бы на ранней стадии еще в тюрьме провериться. Даже если нулевая или 1-я стадия, это было бы удалилось и все забылось бы никаких. А так мне сейчас, как мне даже в Гродно врачи сказали, и сейчас здесь в Польше врачи сказали, что мне уже надо всю жизнь проверяться. Она такая штука, что она может сегодня быть, завтра появиться. Потому что у меня уже запущенное было, но, слава богу, метастаз сейчас проверил, нету. И вот я у нее просил онколога, она сказала, они думали, что я шучу. На жалость выбиваю, они так всегда говорят, что мы политически на жалость бьем. У атрадзе бабруйскай калоніі, дзе ты адбываў свой тэрмін, і бліжэйшых да яго атрадах агулам утрымліваецца прыкладна 300 чалавек. Да. Вось колькі з гэтых людзей стукачы? Есть такая неоднозначная фигура у нас, Ляхов Игорь. Это завхоз. Твой завхоз? Да. Это Трэба сказаць, можа быць, для тых, хто не ведае, што ў сучаснай турэмнай сістэме няма крымінальных смотрящих, ад крымінальнага свету. Менты. Іх замянілі заўхозы. Гэта прызначаныя адміністрацыяй людзі, якім шмат што дазволена ўнутры атрадаў. У него VIP-комната. Як гэта выглядае? Мы живем на нарах, а он живет на такой кровати, у него хорошая такая односпальная кровать, 1 ярус, и он берет себе помощника, который с ним, я не знаю, спят они, не спят там с ним, у него 25 лет. И он взял себе, с ним живет Сергей Волколовский. Сергей Волколовский, он закончил когда-то БГУИР Минский, он за наркотики сидит, вроде бы женатый, да, но он вот такой в очках, Гарри Поттер я его называл. И он такой, знаете, вот как я, он бы смог бы быть хорошим полицаем. Когда его поставили его наместником,
Ляхова. И он такой, знаете, мы ходили всегда, у нас проверка была у политических, еще в 11 часов. И он всегда всех выстраивал. И там, знаете, к нему подходит гражданин начальник, такой, знаете, он такой перед ними так играл такую роль, знаете, такой, как школьник в школе, знаете. Разрешите там вот этот, вот, и вы знаете, там, мы неровно кто-то стали, станьте ровно, там, такой, знаете, я смотрю на него, ну ты дурак, блин. Молодой пацан, блин, ну как тебе не стыдно вот этот. И один вопрос, там какой-то был момент, вот я как сейчас помню, и он такой, что-то менты подошли к нему, он там нас построил, и потом они подходят к нему такой, ой, там этот, подожди, как Сергей, ты там нам этот, очень там плохое что-то сделал, ну на него. А он такой, как, я ж ваш. Я стою, думаю, ты, блядь, дурак, ты зэк, блядь, ты, я ж ваш, ментам. Я ж с вами, я ж ваш. И вот эти слова я помню. Я подошел, у меня тоже друг один сидел, тоже политический. Я говорю, слушай, ну, вообще у него крыша поехала. Так вот, они жили вдвоем в комнате. У них отдельные кровати были. Ну, как номер такой вот, единичка, двоечка по отельному вопросу. Ну, вот, можно сказать, наших отелей в Беларуси. Таких вот, знаете, придорожных. Вот. У них там, они готовили кушать, он там готовил этому Ляхову. А Ляхов сидел, он 25 лет получил, у него там криминал, короче, его брат был киллером, они в свое время в 90-х там а он его помощник. Но про брата «Преступный мир» говорит очень хорошо его. А он оказался таким вот, я почитал статьи сейчас про него, я все готовился, и он такой, он женщину там какую-то убил, там все, и как его взяли, получается, он хотел, чтобы его короновали в то время еще, и он писал письма какие-то, чтобы там передавал через кого-то, чтобы передали про свои преступления. Они их перехватили менты, ему добавили. Ему сначала дали 10 лет, а потом еще 15 лет. Там кого-то раскопали, кого-то там, ну, понимаете. И он сейчас главный там. Вы знаете, мне кажется иногда, что его менты даже боятся. Но он так с ними, знаете, такой вот, ну, хотя он, может, все сливает, он должен все знать, что происходит. Ему все ходят, докладывают, соответственно, он идет ментам, докладывает. Як ён ставится до інших вязнів? Як до тебе он ставился? Ой, для политических он очень плохо ставится. Его задача гнобить. Ко мне он ставился, наверное, сначала хорошо, но потом, когда... Со мной вечные проблемы были. Я был в статусе, но в то же время понимали, что меня туда менты закинули в этот статус, да. Получается, он как-то где-то и сожалел, где-то что, но ему было задание гнобить. И один момент был такой вот неприятный. Ну, с одной стороны, он у низкого статуса просил извинения при всех. Он меня в одном случае боялся, потому что, наверное, менты ему получили бы. Потому что был момент, когда я читал книгу, и свет врубал. Он пришел там без настроения, начал на меня орать. Ты корова, там что ты свет там смотришь, там все. Я не встал. И тут его шавка подошел, там электрик. Типа, а что ты не встаешь, когда с тобой завхоз разговаривает? Прикинь, зэк. Я говорю, что я должен вставать? Такой же зэк, как и я. И он, ну посмотришь, тебе пизда будет. Но потом мы уже вечером на вечернюю проверку вышли, он что-то подошел, Вадим, я без настроения, извини. Чего он испугался, я не знаю. Ну, такой нонсенс был. Или это человечность, или же, ну, чтобы это не выплыло. Потому что я ментам всегда говорил, я буду рассказывать про вас все. Але он тебя не прессовал? Ну, специально. Наверное, он не прессовал меня, он прессовал других. Як? Ну, например, тот человек, который со мной дружил и политически, он его прессовал. Они его пугали низким статусом за то, что он со мной общался, за то, что мы там Он через кого-то прессовал меня. Я уверен в этом. А больше у меня вопросов к этому. Есть такой Кирилл Кутузов, второй его наместник. У него еще фотку мы нашли, где он такой в балаклаве и губки так бантиком. И еще информация есть, его тетя даже, которая живет на Западе, помогала политическим. А что это за человек? Кирилл Кутузов. Он наркоман. Его перевели с Волчьих Нор вроде бы к нам в колонию. И вроде бы у него там какие-то проблемы были на Волчьих Норах. Какие-то игрок, когда ставят ставки, какие-то заработки были. Его убрали на эту красную зону типа. Вы извините, что я держу телефон, потому что эти фамилии, чтобы запомнить, я себе все записал. Так что у меня здесь, я помню, знаете, что у меня были обыски в тумбочках, когда я проверил, кто меня сдает. И я как-то сказал, говорю, что я веду блокнот хороших ментов и плохих. И его забрали. А я не вел блокнот. Его искали. И я ментам говорю, вот у меня знаете, где этот блокнот? Говорю, вот. В смысле, говорит, вот. Говорю, ну в голове. Я говорю, каждую фамилию запомню, вот то, что я сейчас и делаю.
Колькі таких помогатых у завхоза? Вот, и про Кутузова мы не договорили. У завхоза помогатых основные вот этот Волоколовский и Кутузов. Кутузов Кирилл. Это основные его шавки. Еще у него был помощники такие дневальные, которые днем сидят и смотрят там, внимание, отряд, там кто-то идет, там и что. Вот и был Ермольчик, Александр Ермольчик. Он такой, знаете, все шутил, такой, знаете, он очень хороший был. Он всегда сочувствовал, всегда так улыбался, но мы подозреваем, что он всем сливал, с кем мы общаемся. Ну, мы уже знали. Только где-то он появлялся, например, я с политическим, я ж не мог общаться, я в статусе был. Или там зэки со мной и убийцы общались, со мной общались и наркоманы, и очень хорошо общались из хороших людей. Подарки мне дарили на день рождения, даже могу сказать, не низкий статус, да. А вот он, только ты появляешься где-то, и он. Ой, что там? Все. И бах, тут уже узнают, что мы пообщались. А он такой, знаете, серый кардинал. Вот этот, он, наверное, не знаю, освободился, не освободился. Вот. Но основной был, конечно, Кутузов. Кутузов Кирилл, это вот у меня с ним было конфликтов очень много. Я даже ментам его сливал, не в том плане, потому что я говорил, я знал, что менты передоложат ему, что я потому что говорил, вот эту сволочь уберите. Я прямо в лицо говорил. Я знал, что меня будут гнобить или еще что-то, но мне уже терять было нечего, понимаете? Вот. Но он такой, он орал, он не мог разговаривать, он матом всех, например, есть там люди, которые там не сдали денег на отряд, там, ну, это не в статусе, там кто-то, все, ты корова, его начинают там Ляхов позволял бить себя, людей. Ляхов ногами мог ударить. У меня сидел парень, который с Гродно был, он сидел по там, коррупции, что-то там с деревом связано, я не помню уже его фамилию, он прямо его ногами бил. Ну, вот так вот мог там, ему позволено было, хотя кулак в тюрьме не ходит. Но он мог все, что хочешь. Он такой был, понимаете, вот этот вот Ляхов. А Кирилл на всех орал. И сразу бежит жалуется, если что. И я с Кириллом, он раз на меня голос повысил, там, короче, делали ремонт и пробили у нас стену. Я там что-то сидел, мы в шахматы играли. Он, съеби отсюда на меня. Послушай, говорю, что ты со мной так разговариваешь? Я не могу, не имею права говорить. Я всегда, и он сразу, затыкался, но он мне мстил. Там где-то там что-то там сдавал меня где-то или что. Вот этот Кирилл был самый подлый. А потом... Вот про Волоколовского этого я рассказал, который был как Гарри Поттер, такой, знаете, тоже вот там нас, он такой, он тоже сдавал. И я могу сказать, что Ляхов его себе выбрал, потому что ему очень хорошая была поддержка финансовая и, жрачки много было. Там же увогуле, ось ти реально сказав, що збирали гроші. Коррупция в зоне. А на что збирали? Хто на ремонты. збирав? В зоне все время делаются ремонты. Это заставляют зэков сдавать на ремонт там, холла, ремонт сушилки, ремонт телевизора, где смотрят. Хотя смысл там ремонтов делать, там и так совок. Что они ремонт сделали, тот же совок остается. Понимаете, Советский Союз. Просто, я так понимаю, им надо поток денег, чтобы был. А ти здавав? Які там суми? Не сдавал. У меня и хотели взять, но не брали, потому что я политический. А низкого статуса нельзя, но 100 рублей, кто 150. Вообще люди, кто хочет хорошо сидеть, сдают побольше. Коррупционеров берут больше денег. Соответственно, чем ты больше сдашь, тем тебе больше менты трогать не будут. Соответственно, эти деньги, я так понимаю, шли Бубичу, начальнику колонии. Там они как-то, я думаю, что-то есть, какие-то там откаты. Зона — это большая коррупционная схема в Беларуси. Ну, я вот уверен, это 100%, потому что эти сборы идут неиссякаемые. На телевизор, на шмизер, на ремонт, натяжные потолки вешают в зоне. И все это проходит как-то там все, и это чтобы выслужиться. И получается, этот человек, бывает такой момент, человек сдаст, и потом его опять гнобят. Это вот обидно, понимаете? Это полгода и забывается. Например, у нас был человек, который сидел в низком статусе, у него 167-я статья была, его перевели в другую, он раз сдал. Его так очень ненавидели, потому что по статьям насильственным их ненавидят. Я был такой прецедент в зоне. Еще есть один человек, который сидит я не буду говорить, но он тоже знаменитый, он в низком статусе. И про Бабарику я говорил, которого склоняют в статус. Я не знаю, Бабарику младшего, Эдика. И его вот склоняют в этот статус. Это 100% информация. И потом я даже, если это не голословные слова, мне потом ребята, которые освободили, сказали, что очень много проверок было, когда я начал об этом говорить. Но, понимаете, для чего статус вообще в зоне? Статус для того, чтобы зэк скидывал свою злость на том человеке, вот у них без настроения, вот. Они могут на тебе злость какую-то согнать, там все обозвать, оскорбить, унизить, там, ударить, и все, что хочешь, тебе ничего не будет там за это. В зонах очень много, все думают, наркоманских статей, а там очень много 166, 167, 168, 169, 170. Это насильственные статьи. Через одного.
Представляете, через одного. Это гвалтовники? Да. И они, вы думаете, все в статусе? Нет, конечно. В статусе держится 100 человек, там определенное 100, 110, 120 человек, это низкий статус. Туда попадают уже таких, кого надо наказать, того, кто реально там детей насилует, и тех, кто там, ну, это решает администрация. Вот политических они уровень ДИНа. Это решает ДИН, соответственно, ДИН поступает от КГБ, наверное, я не знаю, от ГУБОПика, его определить статус. Меня наказать, что я блогер, что я очень много их там оскорбил всех, там, я не знаю, у меня такой момент был, что я пришел, когда после одного суда я пошел со свечки за упокой системы, поставил и ментов. Прикинь, какая у них обида была. Ты приходишь, мне сказали, что со мной проблем не... Ну, я был не в статусе, только меня в зоне попустили в этот, и мне сказали, все, даже ШИЗО тебя не спасет, ты будешь все равно. Ну, все. Ну, я так розумію, що у твоєму випадку значення мало те, що так, записали відео ну, так по понятиям, сексу з партнером. Ну, так по понятиям же тот, кто, ну, так сказать, занимается любовью, кто трахает, тот по понятиям зоновским. Если бы я черная зона была, я бы не сидел бы в статусе. Это тот дает, получается, в статусе, понимаете, если вот по их понятиям. А получается, здесь все решили менты, и я уверен, это же сделано было все специально для того, чтобы они решили меня посадить в тюрьму. Уже прошел год, они сняли это видео, и, соответственно, они уже начали меня манипулировать, я не пошел с ними на контакт, і от мене наказали. Треба, напевно, дати для контексту, для тих, хто, може бути, перший раз чує эту історію, що силовики зняли у тебе у квартиры дома твой секс с партнером. Да. Ты про это абсолютно не ведал, згоди свою ніякої не давав. Нет. І оказалося, що ти, якби там у тебе розбиральництво, так, слідчі дії не йдуть, тобі просто показують, типу, от, погляди, у нас фотографии, это да, показали фотографию 9/12, прямо фотографии. Я тогда, помню, в таком шоке был, это на третьей... Що ти відчував в цьому моменті? Вот тебе это показують? Я офигел. А когда про тебя никто не знает, ну да, меня очень много людей знало, и я старался личную жизнь не показывать, даже семью мало показывал, понимаете, да. Но то, что они сделали, это просто повергло меня в шок. И на тот момент, я не помню, что сказал, их 5 человек, они шантажировали меня, они сказали, типа, будешь с нами, мы не выкинем это видео. Но меня адвокат моя предупредила, что уже это видео кто-то скинул, они меня уже вторым планом, типа, под дурачка. Ну, честно, мне тогда было страх, что будет дальше в зоне, что будет дальше это, потому что я представлял зону по фильмам. Я не знал, что зона сейчас и тюрьма, она вся под ментами, и что все решают по тебе менты. Каждый человек, который посажен рядом с тобой, который живет возле твоей постели или рядышком где-то, это человек, который что-то значит в этом маленьком мире. И вообще зона — это маленькая Беларусь. Люди-то не понимают, они сами в зоне живут сейчас. Белорусы живут в большой зоне, а я жил в маленькой зоне. У белорусов тоже есть статусы. Есть преступник главный при Лукашенко, есть его паханы, и, соответственно, есть рабы, которые его обслуживают. Беларусь та же зона. И вот на тот момент, когда про это видео, да, я испугался, а потом... А у тебя было у голове, что, а может быть, стать Протасевичем? Вот была думка? Были сомнения, да. Я не знал, что делать, но они заглядывали ко мне через второй день, и я не смог. Вы знаете, я человек. Я прежде всего человек. Я боялся, что от меня отвернутся все, но от меня никто не отвернулся. Ну, я приобрел еще больше. Тут таке питання, ведаєш, чому силовики так повернуті на темі геїв і увогуле сексу? Потому что это супер отчувается. Потому что все по-своему бисексуальны. Все вот свои фантазии. Ну, например, когда задерживали мою сестру, да, на моем суде, у меня же сестру задерживали в Щучине. В Щучине вообще шоу было у меня на суде, дроны летали, музыка играла за Беларусь, за все, да. И сестру мою задержали, повели там, типа, запугивать. И они, знаете, что хотели ей там, типа, смеялись, что кукурузу засунут. Вот представь, что у человека, у ОМОНовца в голове, он же представляет, что он кому-нибудь хочет, вот, дали ему эту кукурузу, он же уж сунул бы ее. Только не знаю, почищенную, не почищенную, я не знаю, там, этот, понимаешь, там. Ну, это ж, они больные люди. А ти зустрікав геїв серед чиновників і силовиків? Да. Ти сам зустрікав? І спав. Як вони себе ідентифікують? Тобто, я так розумію, що вони, напевно, це ховаються до всіх, правильно? Конечно. Конечно. Я тебе могу сказать, что у нас же замешаны скандалы были эти геевские у них в системе, да, там, кабинетах, там они там спали друг с другом, да. Я знаю, что судья у нас есть, который меня судил, он вроде бы гей. Его понизили, там что-то он был сначала в ментовке, и там они как-то меняют. Его типа в суд отправили. И я не помню, как его фамилия, но вроде бы он гей был.
Сябры, падабаецца відэа, стаўце лайк. Так больш беларусаў змогуць пабачыць нашы гутаркі ток. Нагадаю, што нас можна падтрымаць рублём проста на Ютубе пад гэтым відэа, націснуўшы на кнопку «Супер, дзякуй». Мы будзем вам за гэта вельмі ўдзячныя. Дзякуй, што вы з намі. А палітычны стучаць? Да. Я знаю только одного. Саша Зубрицкий, он сдавал, он работал на ментов. Ну, как бы я как узнал, потому что мне сказали, что ребята, что он ходил по хатам в тюрьме и рассказывал всем про видео мое. Когда я еще даже не приехал, ну и уже знали, что я буду ехать со Щучина. Вы уже рыхтовали твой прием. Да. И когда я приехал, еще сказали, о, звезда приехала. Когда я еще в Тазаке сидел, звезда приехала в Гродно, потому что обо мне уже все говорили. Уже про меня там этот. И потом меня посадили в хату. Я дальше буду сливать. Уже от тюремных этих. К Быряеву Никите. Быряев Никита — это замдиректора мясокомбината. Был у нас по каким-то частям, там за коррупцию сидел. Хата такая пресс была, где меня держали в стрессе 2 суток. Не 2 суток, говорю, 2 недели. А 3-ю неделю уже он снисходился, что-то менты, они пытались меня про это видео расспрашивать. А я молчал. Я говорил, я не знаю. Все, что за воротами, это моя жизнь. Тут я говорю, так а что было? Ты что, ебался там с кем-то там или еще что-то? И сидел со мной еще Петр Брониславович Будько — это гаишник, который сидел по политическим. И я пришел, и он мне все время говорил, Вадим, если ты меня обманул, если ты это... Но потом мне сказал, пожал руку, помню, говорит, Вадим, если я все равно с тобой. Но он сидел с ним вдвоем, и получается, но он потом стал, наверное, на мою сторону переходить. Ну, типа, защищать меня, потому что не так поставишь. Я просто в стрессе. Я приходил к адвокату, говорю, Юля, я не могу, я не знаю, что делать. Вадим, ну, терпи, говорит, ну, этот... Там брызги разлетелись, там трусы не туда положил, там спишь, одеяло на него опустилось, специально положили меня именно к нему, на его сторону, хотя я мог бы с Петром спать. Одеяло, и он мне так вот это... И я знаю, что в таком стрессе, я когда засыпал, я просто молился, Господи. Когда начинался второй день, ты даже утром встаешь уже, чтобы не... Ночью постать я боялся встать, не в том плане, потому что я тогда еще не понимал, что происходит. Я был такой запуганный, чтобы его не разбудить там или еще что-то. И это делал, и он мне сказал, говорит, если я узнаю, что ты обманул насчет нас видео, я тебя в Гродно встречу и отпишу. Он мне сказал, говорит, если ты нас обманываешь, и там это, там, по мне письмо. Так вот, я тебе скажу, Быряев Никита, ты сейчас освободился, он остался, знаете, кем там? Работать главным баландером на тюрьме. А главным баландером работает кто там на тюрьмах? Те, кто работает на ментов, его там, у него связи у бати большие. Так вот, Никита Быряев, если я приеду в Гродно, то я тебе первую морду набью. И знаете, все его друзья, какое чмо, работавшее на ментов. И могу сказать, что он испугался, когда я уже от него уходил, меня везли в Щучин. Он меня даже обнял, когда прощался со мной. Мы ехали, он на суд ехал, а я это, Вадим, ну ты не держи зла, там, меня обнимать там. Когда я уезжал с ИВСа, ко мне начальник ИВСа приходил и рассказывал, что Бог со мной, Бог тебя любит, и это все испытания мне Богом даны, терпи, держись, мы с тобой, не держи на зла, мы к тебе хорошо относились. Уезжал я с тюрьмы, Толочек, Женя говорил, Вадим, ну мы же к тебе хорошо относились. Когда уходил с карантина, карантин в зоне, ко мне Олехно, кстати, очень хороший, он уволился, Олехно Владислав Сергеевич. И он мне тоже говорит, Вадим, я тебя оставил на карантине, было проще бы мне, там, я меньше бы соприкасался, но я, говорит, не могу. И все почему-то, знаешь, вот нас, я не знаю, почему оправдывались передо мной. Наверное, они чувствовали что-то, что делают преступление, правильно же? И я тебе клянусь, вот это они передо мной оправдывались, может, я им сейчас поднасру в их карьере какой-то, да, там, или еще что-то. Вот, но когда я освободился, я прежде всего пришел в тюрьму. Я посмотрел в глаза своему насильнику, начальнику тюрьмы нашего Гродно. Что ты ему сказал? Зачем вы меня убивали? Я же вам говорил, что у меня родинка, говорю, что мне надо онколога на первом этапе. Ко мне вызвал тогда он начальника медчасти, я с ними разговаривал, я потом ему сказал, говорю, а знаете, почему я пришел? Чтобы, когда у вас спросят хотя бы политически, чтобы вы реагировали на это. Вот я так спасу кому-то, кто-то. И в конце я потом сказал, говорю, у вас есть что-нибудь покушать? Ну, я всегда так, знаешь, утрирую. Типа, я же тогда освободился, денег нету. Он говорит, а что, не завезете меня в магазин? Он говорит, нет, ну я не могу. Я говорю, вам жалко? Ну, так сижу в тюрьме и разговариваю со своим насильником. Представь, я пришел в тюрьму, там, где меня уничтожали, прошел... Ну, это вельмі дзіўна, тому что люди, звычайно, реально просто боятся справоковать любую наступную посадку. А ты просто идешь у логова. Ну, я же это не снимал.
Я же это делал не публично, я тогда Инстаграм еще не заводил. Инстаграм у меня был забран, ну, был под другим именем. Не именем, а другой номер. И прикинь, мне Facebook его отдал. Потом я сходил к сенаторам, ко всем депутатам зашел, рассказал всю историю, да. Но я не мог, я пытался достучаться до людей. Я делал, ну, мне кажется, каждый человек должен так делать. Это, вы знаете, вот белорусы, когда вот выходили на площадь, да, все мы вместе выходили, да, а потом, когда всех забирали, там где-то начинали, то мы в магазин шли, то мы за телефоном стояли, то я шел к сестре, то я шел к маме. Почему ни один не сказал, что вышел против Лукашенко? Наверное, если бы эти миллионы сказали, что они вышли против Лукашенко, тогда, когда первый раз нас забирали, все же тогда уже испугались. Когда первые административки давали в 2020 году. А я на первой административке сказал, что я вышел против Лукашенко. Это правда, что ты пригрозил администрации, что скрыш вены, и тому тебе старались як бы особливо не чапать? Ну, я лезвие с собой возил в шоколадке Сникерс. Оно всегда, когда нас досматривали, с ощущенно везли меня, все. Потому что по понятиям мы должны резать вены. Тоже не рассказывал. Меня посадили в хату в тюрьме проверить, как я себя поведу. На 3 дня в хату к петухам. Многих садят так. И Тихановский вроде бы садили, я не знаю. Вот. И меня положили на низ. Но мне сразу мужики сказали, я говорю, я по политике, там все. Они говорят, не бери у нас ничего, все такое. Но мне по понятиям надо было резать вены. Но я думал всегда о своей тете. Потому что моя тетя бы не выжила бы этого. Она похоронила мою маму, сестру. У нас семья такая, знаешь, прабабушка, прадедушка репрессированный. У нас рано все умирали, ее двоюродные братья, и ее бы добило бы, понимаешь? И, момент у меня был, понимаешь, мне хотелось вот то же самое, как я прыгнуть с окна хотел, все время, что такое, это вены, ты просто пугаешь. Ты так тебя спасут в любом случае. По горлу резали уже. Там парень какой-то резал себе горло вот так вот лезвием. Тоже спасают. Это надо так попасть этим маленьким лезвием мойкой. Мойка это называется. Ты не порежешь так этот. Я ведаю, што ў калоніі ў Бабруйскай там жа скончыў жыццё самагубствам наркаман. Па наркотычным артыкуле хлопец, які сидел. Да. Что было рассказать историю эту, как он вообще скончил, что я же тогда сказал, пришел, что я хочу спрыгнуть, я пришел в ШИЗО попросился, помнишь, да, вот история, что я сам попросился в ШИЗО, и у меня такой психоз этот был, вот я не знаю, как будто себя спас, или у меня есть какое-то 7-е чувство, у меня есть что-то экстрасенсорное, я не знаю что. И меня посадили в ШИЗО, соответственно, я уже было пару дней, я бы прыгнул бы, потому что эти туалеты меня уже достало, это убирательство, что меня заставляют, там все, я просто хотел уже уйти в этот. И буквально, когда я уже просидел неделю, он это сделал. Этот чел, то, что я говорил до этого психологам. Представляешь? С 4-го этажа, мозги убирали. Кстати, вот что статус делал? Статус убирал мозги. Низкий статус. Если бы я сидел в том отряде, мне бы тоже, наверное, заставили эту кровь смывать. С асфальта. Да. Это делает статус. Такая грязная работа, как у нас там уборщиком или еще что-то. Вот. И я смотрю, ко мне начинают в ШИЗО приходить психологи, психиатр, замначальника колонии, отрядник, пацаны, которые со мной сидел, там этот говорит, бля, что это за паломничество? А я, понимаешь, пришел к психологам и говорю, все. И там, кстати, окно поменяли это. Окно уже не открывается, полностью закрыто, и потом уже в окнах ручки, уже во всех комнатах ручки хранятся, у нас есть бригадир комнаты, у него хранится ручка. Помимо того, что люди самогубством умирают, там люди умирают от болезней, от всего, которые недосмотренные. Трупы там все время у нас были. Это катафалок, я сам выносил трупа. И мне тогда еще грыжа была, паховая только появилась. Я говорю, у меня грыжа, говорю, можно? Меня так взяли. И то низкий статус, то высокий. Мы выносили, у нас отряд был, и трупов ложили, там такая была ДПНК, такое здание. И вот туда эти трупы лежали, уже катафалок приезжал сюда, и мы выносили этих трупиков. Так иногда посмотрим, так знаешь, там кто цыган был, кто там. Интересно было, знаете, простынку это поднять. Это потому, что люди просто не вытрымливали, так? Просто хворобы. Да, и молодые, и старые, да. У нас был отряд викингов, где самые хворобные были, там вот у них мерли через день. Викинги, почему они там все инвалиды, кто там такие, там, и этот отряд назывался «Викинги». Викинги, смешно, да? Идет столовый отряд викингов. Это реальность. Смех сквозь слезы. А хто цябе ў турме падтрымліваў? Ці былі людзі, якія ўсё ж такі, нягледзячы на ўсё, спрабавалі цябе падтрымаць? Были. И было достаточно этих людей. 10-15% достойных людей в тюрьмах. А остальное все это... общество.
Вот нас, смотри, 15-20% сейчас держат в страхе все общество в Беларуси. А там в тюрьме наоборот. Вот нас миллионы, кто против Лукашенки, да, а их сейчас это, и они вот всегда, у кого есть оружие, сила какая-то, они держат в страхе этот народ. А в зоне вот эти 80%, которые подстраиваются тоже под это, вот, ну, все то же самое, только там другая проекция. Як ти думаєш, у Білорусі можна знищити эту ганебную систему? Ну, я считаю, белорусы, ну, мы крутые, мы классная нация, ну, мы должны быть, ну, потому что посмотри, сколько хороших людей уехало, посмотри, сколько креатива уехало из Беларуси, и сколько еще остается, и ну, все-таки у меня есть обида на белорусов, но есть и надежда какая-то, что все-таки, ну, Беларусь станет как-то поборется за себя, потому что, ну, как нам можно помогать, если мы сами принимаем все это? Наше общество, как нас воспитали в школе, такое оно и сейчас. На работах, ну, я же тебе показал перед интервью видео. Помнишь этот там за Беларусь там и жито рожок, там этот, и главное, кто главнее, заведующий так вот рукой еще так, с флажком, типа показать я, вот обратите на меня внимание. Так и в зоне, гражданин начальник вам доложит там или еще что-то. Пока мы не уберем себя, не начнем уважать как люди. Вот, например, я сейчас говорю, как человек с низким статусом, да, который прожил 3 года, я говорю об этом спокойно, я не боюсь этого, потому что я знаю, что мне кто-то пожмет руку, кто-то это... Да, может, для кого-то это непонятно, и скажут, ты что, я там не буду с тобой даже за стол не сяду. Но я могу такое же тоже услышать. Если я где-то в Беларуси буду или где-то там. Но я думаю, люди все-таки адекватные, поймут, что это идет катование, что это идет пытки. Все, что мы проходим в зонах, это пытки. Это издевательство над нами. И то, что я говорил, это пытки. Я говорил ментам, говорю, это пытки, что вы подвергаете. Даже когда я освобождался, ко мне приходили КГБшники и губопики склонять на сотрудничество, да, ну, я говорю, вы что со мной делали? Все. Я не подписал ни одной бумаги, я не дал ни одного показания, я не дал ни одной, у меня нету, как вот я сейчас смотрел интервью, Эдельвейс была у Полины, как ее, Шеренга. У меня нету никакого звания, там, ни Эдельвейс. Может, мне дали Вадимати. Мое второе имя, если бы согласился. А представь, сколько людей подписало, и мы не знаем. Ти у Гродні був відомим блогером, активістом, ти там всіх строїв. Як до тебе ставилися місцеві чиновники? Вначале они шли ко мне навстречу. Вообще с мэром я познакомился еще, когда контакт был. И у нас был вопрос ИП. Я был тогда. И были акции протестов ИПшников наших. И первый раз я с ним познакомился. Это у нас на рынке, в котором проходила акция протестов ИПшников. Приехали все чиновники. И вот мне вот сейчас, когда я освободился, одна ИПшник сказала: Вадим, мы тогда уже поняли, что наш лидер мог бы быть. Тогда сертификацию вводили, если вы помните, такая ситуация была с СПшниками, были наши забастовки, и я был противником этой сертификации, соответственно, и они приехали на рынок нас успокаивать. И я тогда подошел к мэру и взял его за пиджак, так вот, посмотрел на бирочку, говорю, вот турецкий, смотрите, а вы говорите, что мы не важны. Они же нас ставили, типа, что мы вшивые блоки, как Лукашенко говорил, да? А я говорю, так вы же в турецком, почему не в Легпроме? И тогда люди такие офигели. И уже второй раз, когда была акция протеста уже у нас на площади Ленина, нас пригласили в зал. И я тогда пришел к нему и задал вопрос мэру. Вы не боитесь того момента, когда придет время, что вы будете выходить с магазина с колбасой, а я буду стоять и забирать у вас ее? Ну, типа такой вот, где вы работаете, кем вы в образовании, и он мне предложил работу. Я говорю, сколько платить будете? Я помню еще там что-то. Они говорят, ну, сначала небольшая зарплата. Не, я говорю, ну, я и в ИПшниках больше заработаю. Ну, типа такое вот. Потом были чиновники из облсполкома, и депутаты шли ко мне навстречу. Долгошей Тамара Сергеевна. Я ей даже советовал, помню, когда по Инстаграму в 2015 году, как вести правильно Инстаграм. Им же заставляли, что-то не сильно заставляли к народу идти. Тоже в 2020 году всех заставили к народу идти. А тогда я помогал им сторисы, как бы объяснял, как писать. И, честно сказать, это единственный раз, когда я проголосовал за депутата, ну, как бы, назначенного, понятно, что назначенного, но мы с ней сделали дорогу у нас под домом для пенсионеров в бордюрке. Потом я думал, мы сделаем парк там, который надо было. Но она шла на контакт, и у меня был личный ее телефон, и у меня был личный телефон Потапова еще у нас, которая вышла у нас с площади, говорила, не вы меня выбирали. Вот. А с мэром мы велодорожку, получилось у меня сделать. Вообще, у меня идея была соединить
Литву, с Гродно, у нас есть пункт пропуска литовский, и вот у нас там, у них, когда приезжаешь границу, сразу начинается велодорожка, там проезжаешь, где ледник шел, обрыв этот такой, и красивая велодорожка, а у нас ничего нет, и, соответственно, у нас там 20 километров могло бы быть Дружгинин-Кай и Гродно, и это было и туризм, и все хорошо. Идея была хорошая, начали делать эту велодорожку, и сделали только до Зарицы, ну и 10-15 километров так и закинули. Ну как они ее делали? Они кидали прямо велодорожку эту на траву вот так вот, ну абы, ну... Але здається, що Гой реально був на добром рахунку у людей, правильно? До його доволі Я могу сказать, что мы же можем его сейчас подставить в своем интервью, что его до доброго рахунку я скажу. Он чиновник. Но на контакт они шли. Ну, понимаете, как мне кажется, их чиновников, я не знаю, они, наверное, проходят все в Минске, как это называется, при президенте. Где их учат? Университет, управление Академия президента. Их, наверное, как-то учат завуалированно отвечать или что. Они все как под пробирку работают, понимаете? Я не знаю, я такой нечеловечности не видел ни в одном чиновнике. Они как-то вот идут роботы. У них на любой есть ответ-отговорка. Брониславович, он такой был, наверное, человечный. Увогуле Гродно лічыцца адным з самых апозіцыйных гарадоў. Я считаю, Гродно один из самых оппозиционных городов, даже по сравнению с Минском. А почему? По проценту. Ну, потому что у нас Гродно королевский город. У нас Гродно вообще могло бы быть столицей Беларуси, если что решалось между столицами. Это Минск, Гродно и вроде бы Гомель. Одно время. У нас же принимались очень значимые исторические даты, которые там подписывались, документы какие-то. Гродно – это годный город. Гродно – это годно. Паветра іншае. У нас очень много гродненцев ездят за границу. Мы видим, как живет Запад. Потому что у нас же все время, получается, нам втирают в уши, что Запад – это зло, Запад – это ужасно, что тут холодно. Хотя здесь мы с Андреем сегодня, другом, ездили на автобусе, ехали к вам. И получилось, что там тепло, жарко, в автобусах приходится раздеваться. А у нас автобусы, вспомни, нас-то, помнишь, когда мы пальцами в детстве рисовали на инии, синий-синий иней, да? Но Европа не замерзает. И гродненцы все время на границе, они жили от границы. Мы видели, что кебаб там лучше, чем у нас, понимаете? Тут это нормально, понимаете? И Гродно – это отдельная нация, я считаю. Гродненцы вообще это отдельная нация людей. Мы не похожи на белорусов. Наверное, если бы у меня была идея такая, как отсоединиться вообще, чтобы Гродненская республика была. Ты же начинаешь сепаратские идеи. Да, сепаратская. Представляете, Гродненская республика, а мы бы себя прокормили бы. Ну, смотрите, я знаю, это 100% Гродно, это менее дотационная область из бюджета. Остальные все деньги куда идут? Витебск, Могилев, Гомель. Витебск, Могилев, Гомель. Там у них коровы грязные, что у них там все, сиськи там у коров грязные, приезжает наш географюрер, разбирается. В Гродно вопросов нет, и то он для вида. Вы знаете, эти все его спичи по поводу этих коров и все, знаете, как они снимаются? Я президента нашего называю блогер. Он же стал блогером. Сейчас он на лыжах не умеет кататься, он дрова рубает. И дрова рубает, там Эйсман так, ой, неожиданно его сфоткала, как он дрова рубит там, или этот. Это, знаете, помните, прикол был, как мем, негритянка себя сфоткала, ой, я сплю, когда меня любимый сфоткала, а там в зеркале ее отображение, понимаете, и все всирают, она не заметила. Это то же самое мем, когда она его фоткает с дровами, да, Лукашенко. И я его называл в последнее время, даже в 2020 году, что он не президент, он блогер, актер. И вы знаете, как это все снимается? Он пришел там чиновникам, дал всем люлей, все, выключается камера. Как, нормально все, и Качанова там, наверное, да, нормально, Александр Григорьевич, все круто получилось, и хайпует, да, ржем, как я, стори заснимаю, да, как получилось, прикольно, надо скидывать, да, такие новости у нас идут. Посмотрите, у нас превратилось все правительство в какую-то комедию. Только не смешно уже никому, да? Не смешно то, что уничтожают людей. Уничтожают людей, столько поломано судеб, это просто ужасно. Даже смертей сколько на этом режиме. Просто мы говорим про смерти теперешние, а все же забыли про смерти, когда он приходил к власти. Про это уже почти никто не говорит. Хочу тебе ў Гродно вернуть. Як так сталося, што менавіта ў Гродні з'явілася Ольга Бондарова? Просто феномен зараз. Ой, Ольга Бондарева – это моя любовь. Расскажи про вашу историю. Ой, Ольга Бондарева. Вы знаете, эти все ебатьки наши гродненские, они меня очень боялись. Они всегда доставали свой телефон, они пытались дискредитировать людей. Некоторые, кто не научен, там тебя камеру наставляют. Например, я камеры не боюсь, да, могу спокойно повернуться туда-туда, да, все сказать, что мне надо, да, и держать лицо, улыбку и все, что надо. А люди, которых снимают, начинают волноваться. Она же очень много людей посадила. Потом ходила, она рассчитывала... И протягивала. Да, и протягивала. И она рассчитывала потом еще, что она на моральный ущерб просила, вы же не знаете. Она ходила компенсацию, требовала у людей. Я думаю, у нее сначала был план заработать.
Она же бездельница. Она, как бы на меня говорят, что я бездельник, да, блогер, типа. Все же забывают, что я одеждой занимался. У меня был магазин одежды. Плюс я еще зарабатывал на туризме. Бондарева Нодовка. Нод, знаете, что такое организация? И все это, я еще тогда, в 2020 году, ребята, они очень опасные. Бондарева, наверное, хотела изначально зарабатывать деньги. На компенсациях там каких-то там где-то ее тряханули. Ну, извините, она в суд, я был у человека в суд, ребенок там какую-то ленточку вешал, она бегает за ребенком 7-летним снимает. Что отец делает? Ну, тряханул ее, девчонка, да. тряханул ее. Она за ним бежала. Еще ее дело по суду. Ногу, ей прищемили ногу, потому что домофон закрывалась, она всунула ногу. И она, помню, 1000 выбила вроде бы. 1000 или 2, я не помню, у этого человека выбила себе первую компенсацию. Я приходил на суды, ее снимал. Она очень тряслась, когда я приходил ко мне. Я ее доставал камеру. И получается, когда я ее ловил, когда она ленты снимала, у нас была у нее организация, они с удочками ходили ленты снимать. И я всегда, когда я их увидел, я нечаянно увидел, я за ними там думаю, давай буду их снимать. Они там бедные от меня прятались. Они же по деревьям лазили, как обезьяны. Эти ленточки для них. А люди, знаете, как наши гродненцы прикалывались? Уже на самое высокое место в дереве, да, и они бедные с удочкой стоят. Уже не знают, там, понимаешь, там. И когда я доставал камеру, они сразу разбегались. И первый раз, когда она меня сняла, это был у них протест под польским посольством. Это был вопрос, наверное, тогда только начали эти беженцы, наверное, уберите руки от беженцев, они там, у них акция была. Мигрантский кризис. Да, мигрантский кризис, да, почался, я еще тогда не сидел, он почался у нас в 20-м или 21-м начало, и потом вот этот, и я тогда в образе депутата своего пришел, у меня был образ депутата, меня же народный депутат в Гродно называли, кепка, я прошел по ОНТ, по БТ вот с такой рожей, в кепочке и так. Сзади. И ко мне ОНТ хотели с интервью, с микрофоном идет ко мне ОНТшница, интервью, ну, такой у меня кепка это, я такой, знаешь, как вот это сзади, и бежит идеолог горосполкома, не берите у него интервью, потому что это не наш. А я всегда звонил каждый день в горосполком с 2020 года когда меня посадили, я каждый день, считай, им звонил. Горосполком идеологию спрашивал, когда у вас пикеты какие-нибудь разрешенные, потому что они, бывает, их делали, я проверял, задним числом. Потроллить. Они задним числом, нет, прийти потроллить это одно, они задним числом их писали. Вот у них резко им приказали, позвонили с Минска, завтра будет пикет. А я звоню, а почему у вас за 10 дней вы мне сказали, что не будет пикета? Они вешались там, идеологи горосполкома, но я все шуточно, как бы, но они меня все уже знали, понимаете, и когда я приходил, и вот она навела на меня камеру. Начала задавать вопросы, Тихановскую, там все такое. Я всегда ответил хорошо и потроллил ее, и это видео не вышло. Ну, понимаешь, а наставь на другого человека. Как она у нас пенсионера сняла, был скандал, она сняла пенсионера, они там лазили, снимали ленточки, он говорит, ну, придурочные какие-то, что вы тут лазите, вышел. И она начала его снимать, и он там наговорил, да нахуй. Лукашенко, нахер там это, вы заебали, там такое все. Бондарева провоцировала людей. И вот даже вот когда вот с этой Драксюней, ее подругой, мы познакомились, это в суде было. Она пришла, а я такой стою, это Ксюня заходит, ее подруга, это начес такой, а я стою, а божечки, а кто-то такая красивая. Она, кто, я? Я говорю, боже, какой начес. И подхожу к ней вот так вот за эти волосы. Так. Она в шоке, не понимает. И на меня камеру. А вы кто? Я говорю, блогер. А где вы работаете? Я говорю, безработный. Сейчас устроился в магазин секс-шоп, говорю. Они говорят, в смысле секс-шоп, разврат? Я говорю, продаю фалоимитаторы и самотыки таким вдовушкам и разведеночкам, как вы. И они сразу камеру выключили. Ну, со мной разговор короткий, понимаешь, я все ждал, что они выложат мое видео, понимаешь. Когда на меня включается камера, я умею утрировать, я знаю, что они не скинут. Например, когда же меня задержали, тоже снимали видео. Это покаянное. Видели когда-нибудь его? А что ты там наговорил? Я его жду, чтобы выкинули. Я же в образе депутата меня задержали. У меня летний образ, шорты клеточка, рубашечка клетка, галстук, кепка это. И у меня флаг, получается, это видео 3 раза записывали. Не с первого раза, потому что включается камера, я не помню, я что там говорил. Ну, короче, я такой встал, и они включали камеру, телефон записали, там типа, я говорю, друзья, белорусы, я не прав. Как я мог на этот прекрасный флаг сказать такое слово, там, это тряпочка? Вы знаете, говорю, я люблю нашу страну, я люблю нашу Беларусь. И такой, чуть ли не целую этот флаг. Он пошел, начальнику показал, приходит, не, надо переписать. Я давай опять. Он не на меня. Слушай, а что ты, как-то играешь? Там что, говорю, знаете, я вот в актерской всегда, я в КВНах участвовал, все. И у меня, когда включается камера, я как-то вот мне идет. А ты можешь вот спокойно сказать, как я сейчас с тобой разговариваю? Я говорю,
У меня вот это, я не знаю, камера включается, и вот вижу все. Короче, 3 видео сняли, и что я там наговорил, я не помню. Я вроде бы на колено, и потом что-то там руки так вот сделал, взял там, ну, обожечки, там что-то все. Я уже ждал, как бы, что оно выйдет, но, видите, не вышло. Помните это хлопотное дельце? Конечно. Ну, там еще трэшовей было. А адкуль яна ўвогуле взялася Бондарева? Усё якім моменце яна з'явілася? Про нее истории целая куча была. Вообще, что у нее там родители подбухивали, ну, такое вот, ну, она просто недолюбленная, наверное. Мне все время говорили, что я недолюбленный ребенок, я сиротой стал. Знаешь, мне в батьке всегда говорили, что я плохо воспитан, что я там, типа, у меня травма детства, хотя меня мои родные очень хорошо воспитали, получил образование, не спился, не сгулялся, не остался человеком с четкой гражданской позицией, и который можешь сказать все, что думает, понимаете? А меня всегда вот в ебатьке они пытались сделать, что я какой-то не такой. Депутаты очень меня всегда говорили, вот, ты вот такой. Сейчас депутаты, знаете, что пишут про меня вообще там на это? Вот он, и чаты эти батьковские, вот он хотел к власти, вот посмотрите, какой он там этот. А я сейчас их троллю, я же все, что в Инстаграме скидываю, я знаю, что они будут себе скидывать. Они уже сейчас понимают, давайте мы его меньше будем пиарить, потому что он радуется от того, что мы его пиарим, понимаешь? Потому что любой черный юмор, я к ним отношусь просто с юмором, на них не обращаю внимания. И вот то же самое Бондарева, она больной человек. Но реально вот на нее смотришь, да, вот эти бровки у нее какие вот были. Я сначала по бровям ее увидел. У нее брови, вот у тебя вот брови красивые, там все сделано, да. У нее брови такие вот домиком были изначально. Почему я брови всегда ставил? Она раньше запиналась. И когда сказали, она, видно, вышла из того, вот это про нот мы не сказали. Нот это, знаете, ну, я скажу для белорусов, что такое нот. Это типа русский мир от Владивостока до Кёнигсберга. Бондарева так дастала ўсіх, што з ёй пачалі ваяваць у тым ліку лукашысты. Ну, я слышал, что лукашысты там. І можна згадаць таксама гродзенскую актывістку, кіраўніцу мясцовай Беларусі Вараніцу. Ой, Светунька моя, Свете. Познакомился я с ней первый раз и увидел. Я не знаком был. Это на подписи, когда собирали подписи за Лукашенко на 2020 году. Когда собрали всех этих чиновников, там их штук 50 было. Ну и, соответственно, люди ходили, смотрели, смеялись, как этот митинг проходится. И знаете, где вот самое интересное? Они митинг этот собрали, да, вот за подписи. Наш Неман, если ты была в Гродно, этот торговый центр Неман, и там узкая улочка. И кажется, что их много. Например, за Тихановскую, Бабарику и Цепкало собирались на площади Советской, там и так народа было много, и там не надо. Если бы они поставили где-нибудь там, то 50 этих человек бы смотрелось. А тут проходная улица, тут все идут с работы, все, они подобрали время, чтобы показать, они всегда вот это делают, да, а по сути там народа почти никого не было. Они Давиды поснимали эти видео, ну мы поржали, я свои видео снял их, конечно, ну, показал, что их мало, да, и она тогда с флагом такая сидела, уже митинг закончился, это скрученный флаг, я первую фотку ее скинул. Ну и потом, благодаря мне, ее познакомили журналисты с ней, и журналисты ее начали ловить уже там, где она со стягом идет, где там этот, и получается ты знаешь, Бондарева и Света вообще должны быть мне благодарны. Вы, сучки, должны быть мне благодарны. Я их, пропиарил. Ну, извините, черный юмор, и это все, это так и Гродно узнала. Светку «Белая Русь», Бондареву. Начали люди смотреть, их страницы начали смотреть. Это, я считаю, они мне еще подплатить должны за это. А какая была реакция градзенцаў, калі накіравалі Караніка и Караева до вас? Мы были в шоке. Нет, Караника еще ладно. Он наш, да. Когда Караева, это, понятно, что это было, усиляли нашу область. Усиляли область преступниками, я их считаю до сих пор преступниками. И Караев... Я еще не рассказал про Свету, я с ней встретился, когда освободился. Как это было? Я ехал от психолога, первый в Гроднице, там мне какой-то психолог, и я ехал на велосипеде, у меня такой ретро-велосипед, задние тормоза, такой руль, и есть передние тормоза, но они такие резкие, такие свистящие. И смотрю, эта жопка идет, у нее такая фигура, и жопа большая тоже. Смотрю, Света ездит, и я так думаю, поторможу, и такой, знаешь, по тормозам такой... И она такая, я говорю, Света, привет! А она такая, знаешь, поворачивает, здравствуй. Она думала, может, поклонник какой-то. Здравствуйте. И такая улыбка. И, может, рада была меня видеть. Может, реально. И я поехал. Вот такая у нас была мимолетная. Я оглянулся посмотреть. Я не знаю. Я думаю, конечно, потом познала. Я, знаешь, такое прошло. Ты помнишь эту песню? Я оглянулся посмотреть, не оглянулась не она, чтобы посмотреть, не оглянулся ли я. Я Светку люблю, честно тебе говорю. Я на нее обиды какой-то не держу, но Бондарева, она сука, настолько людей испортила, столько судеб, это просто поломала и продолжает. У нее в голове просто пуля. И представляете, вот эти русские, да, что она снюхалась с ними. Знаете, я Бондарева, когда я говорил в лицо, говорю, слушай, вы, наверное, там друг с другом уже, когда они ленточки снимали,
переспали уже, наверное, с друг другом. Знаете, как вот я смеюсь, советская порнуха, там, когда снимают и пятки грязные. Ну, такие, вот я думаю, у них там и такие вечеринки проходят вместе с Бодриевой. Тем более сейчас статья вышла, что она там в какой-то сауне работает. Я не удивляюсь, понимаешь, что с этими грязными пятками или в носках черных такие заходят. Ну, здравствуй. Ну, только в таком виде. И про Караева, Караника, да, вернемся. Усилили, да, нашу область, усилили. Я скинул пародию на Караника в своем инстаграме. Crazy Frog, помните этого жабу? Похоже на Караника. Я Караеву задал вопрос специально. Знаешь, какой я задал вопрос по вопросам Конституции? Как жить коренному белорусу, не поддерживая действующий режим и власть, как я? Яким ты побачил Гродно после вызволения? Ну, грустным. Люди какие-то... Ну, Гродно меня встретил очень хорошо, тепло. Хотя меня запугивал Губопик, что меня плохо Гродно встретит. Ты там пидорас, там, ну, все на это, когда они приезжали за 2 недели до освобождения. А я не ожидал очень хорошо. Все друзья со мной, все знакомые, клиенты магазина, все со мной, все пишут, все почему меня выбирали. Но могу сказать, что много чего закрыто, много чего, ну, у нас дискотек уже в Гродно почти нету, нерентабельные, я так понимаю. Все позакрывалось такое вот. Сейчас, я думаю, Беларусь в такой стагнации находится, не знаем, что будет завтра. Барашка работает у нас напротив тюрьмы кафе. Праздники, вот люди ходят на концерты. Пляшут, а там люди до сих пор политические еще в тюрьме сидят. И это же все слышно у нас было. У нас в Гродно находится тюрьма прямо на площади. Каждый праздник, горланье в кокошниках, мы все это слышали. Кто тебя чекал на воле? Денис, с которым я жил, друг мой. Як он? Он беженец в Литве. Ему тоже очень нужна большая поддержка и финансовая, и все, потому что он пострадал из-за меня, потому что на него давили, чтобы я молчал, потому что я в Гродно стал уже говорить. Я даже на чаты ебатьковские писал комментарии на них, которые даже знал чат, который ведет Крысолов, это Губазик ведет Брестки. Я их нахуй там посылал. Просто брал вот так и записывал. Они думали, что я уехал, я у своих ментов спросил, говорю, я могу там, где они меня оскорбляют? Они меня уже начали оскорблять там даже при освобождении. Я был в Гродно. Пока люди не перестанут ходить на все эти концерты, мероприятия, на звезд российских, которые приезжают с Стаси Михайловны, ничего не будет. У чым цяпер твой сэнс жыцця? Помогать людям. Помогать людям. Я готов даже, если возможно, создать фонд помощи ЛГБТ-сообществу, которое попадает в зону, которое проходит... Почему? Вы же понимаете, что КГБ и вообще пункт в России и Беларуси есть все списки. Им нужны списки, чем больше геев, лесбиянок, чтобы на этих людей... Мы же закрыты там в своей стране. И они нас держат в страхе, что мы будем бояться. Я же испугался в 2015-2016 году, когда протесты тунеядцев были. Мне же угрозы туда поступали уже. А сейчас я шел до конца. Дзякуй, Вадзім, за размову. Сябры, калі хочаце падтрымаць Вадзіма, то спасылка на зборы ў ягоную падтрымку будзе ў апісанні пад гэтым ролікам. Можете перайсці і ахвяраваць штосьці не толькі Вадзіму, але і іншым палітзняволеным. Дзякуй, што былі з намі. Падпісвайцеся на канал, чакайце новы гутарак ток. Можна падтрымаць таксама наш праект рублём проста на Ютубе, націснуўшы на кнопку супер дзякуй. Мы будзем вам за гэта вельмі ўдзячныя. Дзякуй, што вы з намі.